Всем привет! Находимся мы в мастерской каминов Овден. Уже 2,5 года прошло с момента нашего открытия, и мы затеяли небольшую реновацию. Первый под это попал камин Астов. Данный камин выполнен в современном стиле. Это лофт, основание дерево и металл, верх это короб просто покрашенный в черный цвет. Но мы не стоим на месте, и так как у нас появился новый партнер, это крупнейший производитель изразцов на российском рынке, компания Керамика Декор. Вместе мы разработали уникальный дизайн-проект данного камина. Теперь наша задача также вместе воплотить его в реальность. Следите за ходом работ в соцсетях, а мы приступаем к монтажу данного камина.